Всем привет! Наводим в новом вольере порядки. Вот на тракторе. Сейчас буду засыпать. Вот подлаги черные, сетка под низом. Вот засыпаю уже землю. Потом это все надо будет разравнивать. С той стороны почти сделали. Теперь снутри так нужно делать. А потом сюда, конечно, песочка нужно будет подсыпать. Вот там еще куча большая. Здесь огромная. Это все надо сейчас развозить по периметру. Вот так вот. Всем привет. У нас сегодня субботний прекрасный день. На улице плюс 22 градуса. В Ленинградской области наступило лето. Набрал здесь пруд. Ночью набирался, чтобы чистенький был. Смотрите, какой прозрачный. Чтобы комфортно было пить, купаться. Раз в 4-5 дней обновляю его. Потому что он сливается. Надо будет еще здесь навести порядки. Здесь я все убрал. Почти целый день понадобилось, чтобы вот это все граблить, убирать, сжигать. В принципе, все сделал. Приехали у нас помощники наши. Сегодня день волонтеров. Оба! Зубчики остались. Надо попалить. Приехали, помогают. Вот Юлия за садом сегодня ухаживала. Здесь все граблила, удобрения посыпала. Фурия у нас валяется в пепле. Вся он грязнющая. Привыкли ко мне. Вначале все обнюхивали, бегали, прыгали. Сейчас уже спокойно. Те спят, лежат, отдыхают. Все остальные у нас занимаются третьей выгрузочной зоной. Там тоже сжигают сухие листики и граблят полностью по периметру внутри вольер. Там Дмитрий, Наталья и Полина. Спасибо им огромное, что приехали, помогли, помогают. Очень много времени мне экономят. Этим всем вместе и веселей все делать. В общем, огромное им спасибо. Также сейчас обновляю пруд. Еще хлорелла не пришла, это бактерия. Хочу брать в пруд, залить туда. Но сейчас тоже вот целый день уже обновляется водичка. Сейчас покажу. Он льется свежая. Там они логово выкопали. В общем, сегодня у нас такой плодотворный день. Кела. Уже все, линька пошла вовсю. В этом году, наверное, мне не даст он с него собрать шерсть. Черничка тоже не подходит уже, наверное, месяц ко мне. У них все зелено в вольере, все хорошо. Не так, кстати, грязно. Они все стаптывают. Павлина, кстати, чуть-чуть поели. Все остальное оставили, в общем, тоже сжег. Как-то брезгливо они отнеслись к нему. Сначала рвали, ну, внутренности, наверное, съели, там сердечко, все такое. Он же такой диетический. Может, обожрались, вот, вываливается. А сейчас все попали всю шерсть. Акела. Сейчас сам бы скупнулся. Ну и что ты делаешь? Там еще не потухло ничего, ты вон валяешься во всем этом. Попали же себя сейчас всего. Ну, как чистенько, хорошо. Еще бы тут ливня так на дня 3-4. И вообще крутяк бы было. Все прочистило бы. Весь запах бы. Ну и так запаха особо нету вообще. В больших вольерах вообще нет никакого запаха особо. Вот в маленьких, да, есть, потому что там впитывает и дерево своего рода, и под низом. Хоть и чистится все, но эти вольеры, конечно, не так удобно. Ну ничего, скоро будем строить, дай бог. Если все по плану будет идти, будем строить 5 на 10 вольера каждому.
И штук 10-15 их надо сделать, чтобы с запасом были. Вдруг что? Вдруг какие-то у нас спасенные животные. Потому что постоянно, каждый месяц звонят: помоги, спаси, нужно пристроить. В общем, даже куда пристраивали, бывало такое, зоопарки также отказываются, которые забирали себе. Поэтому проблема эта очень большая. Земли, правда, все хочу это на ту сторону по спасению делать. Там к Развалендов, в ту сторону, скорее всего, уберу. Здесь будут у нас только волки. Якутскому братьшу волчицу надо. Здесь у нас уже вольер волками заполнен. Тот вольер будет волками заполнен. А здесь у нас в этих 10 на 10, скорее всего, будут сидеть гибриды. Да, гибриды. В первом поколении. Ну, может быть, и во втором. А всех остальных, в общем, на тот гектар. Ну, там тоже работа немерена. Поэтому хотя бы вот этот закончить уже потихоньку. И с Божьей помощью начинать тот гектар осваивать. Дорогие друзья, спасибо огромное за подписку на Бусти. Очень много возмущений, кстати, по этому поводу. Но я скажу так, я уже говорил об этом, почему должен повторяться, не понимаю. Но еще раз скажу, чтобы, может быть, кто-то недопонял, может быть, не посмотрел видео кто-то. Был Яндекс.Зен, он и есть, да, просил всех туда переходить, да, на бесплатное условие. Что было? Очень много возмущений было, все меня тоже хейтили, говорили: да, никуда мы не перейдем, ты всех подписчиков потеряешь. Я как бы, окей, создал Telegram бесплатный, бесплатно, то же самое. Да никто в этот Telegram не пойдет, зачем он нам нужен и тому подобное. Ну окей, сделал так, и все равно недовольны. Понимаете? Вот было же Яндекс.Зен, был Telegram, он и есть, это все есть. Так что подписывайтесь, переходите, там тоже видео есть. Жду вас, кстати, жду всех в Telegram-канале и на Яндекс.Зене, это вот бесплатно у нас платформы. А также, кто хочет поддержать проект, я не говорю, что подписывайтесь, там еще, кто хочет поддержать, все. Никого не прошу, никого не заставляю. Кто хочет поддержать, пожалуйста, добро пожаловать, в общем. Кто не хочет, ничего страшного, смотрите, здесь видеоролики есть, также на Яндекс.Зене, также в Телеграм-канале есть у нас, фотографии выставляем, кружочки там снимаем, поэтому подписывайтесь, буду всем благодарен, что так, что так. Все, всем огромное спасибо, все ссылочки под видео в описании. Хорошего всем дня.